Осторожно, зона повышенной опасности. Да, это мы про кухню. И колющие, режущие предметы ни при чем. Нанести вред здоровью могут бактерии, которые в изобилии обитают на ручках шкафов, холодильника, морозильной камеры, на полотенцах, разделочных досках и губках. А с них вредоносные микроорганизмы переселяются на посуду, из которой мы едим. Моющие принадлежности должны быть отдельными для разных видов кухонной утвари. И менять губку надо минимум раз в неделю. На ней скапливаются по проведенным исследованиям, бактериологическим исследованиям коллегами города Москвы, до больше 20 тысяч микробов на 1 квадратном сантиметре. Она должна обязательно, губка у нас, промачиваться в уксусном растворе 5-7%, да, некоторое время от 10 до 15 минут, а затем обязательно губку нужно высушивать. Также дезинфицирующим свойством обладает пар и старое доброе хозяйственное мыло. Раствор с ним можно применять и для обработки раковины, слива и прочих моющих инструментов. Кстати, для очищения посуды тоже подойдут натуральные продукты. Можно потереть содой, она очень прекрасно отмывает любые загрязнения. И используем натуральные средства для мытья, в которых нет ни фосфатов, ни синтетических отдушек. Эко-средства для мытья посуды хороши и безопасны, но они лишь очищают с тарелок и чашек остатки пищи. А вот чтобы убрать с кухонной утвари неприятные микроорганизмы, нужны более суровые условия. Вообще для того, чтобы погибла бактерии, да, вот наши, так скажем, кишечные бактерии, они погибают только при температуре 100 градусов. То есть это кипячение. А в отношении промывки понятно, что чем выше температура, тем лучше. Поэтому перчатки тоже предмет первой необходимости на кухне. Они защитят нежную кожу от агрессивных частиц в моющем средстве и высокой температуры воды. Но даже в таких горячих условиях специалисты рекомендуют полоскать одну тарелку или чашку около 10 минут, чтобы максимально смыть средство. Конечно, это очень долго и затратно, так что самой полезной помощницей на кухне станет посудомоечная машина.